Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня наше видео о психологических причинах кашля, но не сильного кашля, а подкашливания или кряхтения так называемого. Если вы у себя исключили патологии, какие-то болезни ЖКТ, аллергию, инфекционные какие-то болезни, а вот эта ситуация у вас возникает, подкашливание, обратите внимание, когда она бывает. Чаще всего это бывает, если человеку что-то неинтересно, он находится в неинтересном обществе или получает скучную неинтересную информацию, или если он чем-то недоволен. Эти психологические особенности, они исправляемы, корректируемы, и этого не стоит пугаться, просто понимать, в чем причина. Дорогие мои друзья, а я желаю быть вам счастливыми, здоровыми и всегда позитивными.